Я вообще даю положительную оценку работы и основываюсь на чем. Значит, поликлиника ремонтируется силами медсанчасти 6-й больницы городской. И надо сказать, что вот инициатива главного врача Виктора Алексеевича Шепелева, она здесь подтверждается конкретным результатом работы. Мы сегодня обсудили не просто ход строительных ремонтных работ, мы просто уже обсудили дату завершения всех работ и открытия. Реально есть возможность в конце августа этот объект запустить в эксплуатацию. Тем более, что его ждут жители Металлургического района. Здесь примерно население около 25 тысяч живет в округе и будут пользоваться услугами этой поликлиники. Это знаковое событие, которое оставит след в развитии медицинских учреждений не только Металлургического района, но и города Челябинска. И самое важное, что ремонт, приобретение оборудования, все делается силами самих медиков 6-й больницы городской. Не привлекая сюда строителей, специалистов, своими силами, как раньше говорили, хозспособом, 6-я больница взяла на себя обязательства и, на мой взгляд, честью с ними справляется, делая очень важное дело, которое будет потом оценено самими жителями. Сегодня жители Металлургического района испытывают неудобства. Они вынуждены ехать в другой конец района для того, чтобы там получить медицинское обслуживание. С вводом в эксплуатацию этой поликлиники решаются вопросы комплексного медицинского обслуживания жителей Металлургического района. Здесь появляется, как я уже сказал, это ультразвуковой аппарат для рутинных исследований, ультразвуковой аппарат с функцией, с кардиопакетом, который будет позволять исследовать сердце и сосуды. Появляется так называемый лор-комбайн, нужен для оснащения лор-кабинета, для работы лор-врача, проведения манипуляций на амбулаторном этапе. Появляется оборудование для оснащения офтальмокабинета, потому что сегодня там требования достаточно серьезные и жесткие. Появляется оборудование для чистой перевязочной хирургической, гнойной перевязочной хирургической. Безусловно, оборудование для обеззараживания кабинетов, ну и много-много мелкого другого, то есть медицинская мебель, офисная мебель, компьютерная техника, которая сегодня необходима для работы каждого специалиста и медицинской сестры, работающей на приеме со специалистом. То есть видеонаблюдение, то есть все здесь, в этой поликлинике, будет предусмотрено.